Всем добрый день! Сейчас мы расписываем один из самых популярных наших коллекций изразцов. Это изразец реставрация. Чаще всего у нас заказывают этот изразец без росписи, просто тонированным или белым. Сейчас же мы делаем вот такую изящную роспись на нем. Вот теперь можете сами убедиться, насколько это кропотливый труд. Наталья, сколько мы за 8 часов расписываем изразцов? Около 10, не больше. За целый день художник расписывает около 10 изразцов. Роспись у нас происходит по сырой эмали. То есть сначала происходит напыление сырой эмалью, изразцы сохнут, и далее уже роспись пигментами. Все изразцы у нас расписаны вручную. Соответственно, в каждый изразец вложена душа и талант наших дорогих художников. Да, на самом деле это реально титанический труд. Это зрение наших художников, которые потом ходят уже в очках. Потому что если целый день сидеть и расписывать, это, конечно, достаточно тяжело для глаз. Для спины также тяжело. Вот таким образом, можно сказать, не разгибаясь, только на обед и на пару чашек кофе. А так мы просто торопимся. Скоро из этих изразцов мы будем на мастер-классе собирать изразцовый портал. Я тоже это буду все снимать, выкладывать в эфире. Вы будете уже видеть конечный результат нашей работы. А муштабели не используете, Наталья? Муштабели не используем? Нет, мы не используем муштабели. Мы получаем удовольствие от работы. Вот и вчера еще ничего не было, а завтра уже что-то будет. Да, в наших печах под высокой температурой изразцы пройдут обжиг, и все эти пигменты на всю жизнь, можно сказать, на долгие годы строятся структуру эмали. Все они приобретут глянцевый оттенок. Да, видите, сначала это как бы сырая эмаль, дальше уже все расплавится в печах, приобретет глянцевый оттенок. Соответственно, это все можно будет протирать, когда это уже будет на камине. В чем и преимущество перед другими материалами, что это все-таки достаточно эстетично и практично. И вечно. Также ищите нас в YouTube. Мы завели наш канал новый. Соответственно, больше видео будем выкладывать там. Наталья, нас спрашивают, это же удобнее в работе, особенно центральный цветок, нагрузка на спину и руки меньше. Почему мы не используем муштабели? Нет, это все рисуется очень тонкой кисточкой, нужно постоянно поворачивать. Постоянно нужно под нужным углом поворачивать изразец. Соответственно, неудобно, да? То есть, да, с той стороны. То есть нужно все время какое-то, потому что краска еще имеет свойство стекать, а нужно, чтобы она стекала в нужную сторону. Когда я пишу лепестки, мне нужно, чтобы она двигалась по, сказать, движению руки, по движению мазка, чтобы она у меня не потекла в другую сторону. Я управляю не только
кисточкой, инструментом, но и краской, которая находится внутри кисточки. Это очень такой серьезный момент. То есть мне нужно, чтобы вот я почему держу наклонный изразец, потому что внутри кисточки вода. И вот она имеет свойство, вот видите, капелька, раз, и она у меня спускается вниз. То есть изразец все время движется и помогает моей кисточке нанести правильную краску. Вес изразца у нас спрашивают. Средний вес изразца около 800? Да, где-то 800, наверное, да, грамм. 700-800. Да, это еще легкие наши изразца. У нас еще бывают бордюры, Да, которые весят тяжелые. Ну, привыкаешь, потому что потяжелее. ощущаешь это только вечером, когда домой приходишь. Когда берешь ложку и кажется такая легкая, да? Взлетает к потолку. Так вот уже лежат заготовочки остальных 5 изразцов. У нас сейчас останется 2 и уже готово. Дальше завтра мы уже покажем, что у нас получается после обжига. Драгоценные камушки после обжига будут блестеть, на них есть блик, как яхонты. Будут гореть, блестеть. Мне еще очень нравится сочетание цветов. Наталья, вы сами, да, его подбирали? Вообще очень красиво. Конечно, руки тоже устают. Говорят, руки тоже устают у художников. Все устает. А что делать? Вот такую красоту-то надо. Люди заказали, соответственно. Соответственно, работаем для вас. Да, завтра можно будет посмотреть уже окончательный результат. После обжига это будет, наверное, вторая половина дня. То, что обжиги у нас по 10 часов. Около 10 часов остывает печь. Соответственно, завтра вот в этой... Да, давайте все тогда завершим наш эфир. Попозже мы еще выйдем. Или уже, наверное, завтра покажем. В общем, мы на связи.